فخامة السيد Превосходительство, господин президент Абдель Фаттах ас-Сиси, президент Арабской Республики Египет, ваше превосходительство, господин президент Владимир Путин, президент Российской Федерации, уважаемые гости Египта, дамы и господа, добрый день! Приветствую вас из самого сердца площадки сооружения первой египетской атомной электростанции Эльдаба, возводимой в исключительно мирных целях и в строгом соответствии с высочайшими стандартами ядерной безопасности. Новый день. Мы рады приветствовать этот знаменательный день, который является новой вехой на долгом пути сотрудничества, дружбы, доверия между нашими государствами. На протяжении 80 лет египетское и российское сотрудничество, опираясь на прочное взаимопонимание и благотворное партнерство между двумя странами. И сегодня, благодаря стратегическому взаимодействию между Арабской Республикой Египет и Российской Федерацией, мы становимся свидетелями ключевого события в реализации проекта АЭС Эльдаба. Перед нами историческая страница развития Египта, ведущая к обладанию собственной атомной энергетикой. Установка корпуса реактора первого энергоблока – один из важнейших технических этапов, ведь корпус реактора является основным элементом оборудования длительного цикла изготовления и содержит активную зону реактора. Проект АЭС Эльдаба – это не просто инженерное или техническое достижение, это символ амбициозного национального проекта, олицетворяющий новую Египетскую республику и открывающий широкие перспективы развития науки, технологии и устойчивого развития. От идеи к воплощению, от мечты к реальности предлагаем вашему вниманию документальный фильм, рассказывающий об историческом пути Египта к освоению энергии будущего через создание АЭС Эльдаба. مع الطفرة التنموية الهائلة التي تشهدها مصر أصبح تأمين مصادر طاقة. Обеспечение устойчивых, чистых, экономически эффективных источников стало стратегической необходимостью. Здесь АЭС Эльдаба. Именно здесь, на АЭС Эльдаба, мы с решимостью творим возможности. АЭС Эльдаба является одним из крупнейших проектов по производству электроэнергии на африканском континенте. Египет давно мечтал об обеспечении мирной ядерной программы для выработки электроэнергии. В 1981 году площадка АЭС Эльдаба была выбрана для строительства первой атомной электростанции. И после революции 30 июня его превосходительство президент Абдель Фаттах ас-Сиси стал истинным вдохновителем египетского ядерного проекта. В 2015 году было подписано межправительственное соглашение между Египтом и Российской Федерацией. И во время визита президента России Владимира Путина в Египет в 2017 году был подписан протокол о начале практической реализации проекта АЭС Эльдаба. И начались первые этапы строительства проекта. Первый этап реализации проекта начался с заливки первого бетона в плиту энергоблока 1 и энергоблока 2. Затем энергоблока номер 3. Прием оборудования компонентов АЭС. Затем завершился монтаж первого оборудования длительного цикла изготовления. Таким образом продолжаются этапы сооружения АЭС Эльдаба. Для меня является большой честью, гордостью и признательностью разделить с вами этот исторический момент. Начало работ по заливке первого бетона в фундаментную плиту 4-го энергоблока атомной электростанции. Прошу вас, ваше превосходительство, президент Абдель Фаттах ас-Сиси, вас, президент Владимир Путин, дать старт строительству. Мы следуем. Этот проект состоит из 3 реакторов общей мощностью 4800 мегаваттов. Технология реактора относится к реакторам нового поколения плюс 3 VVER 1200 российского дизайна и соответствует самым высоким международным стандартам качества и безопасности.
Доверие между госкорпорацией «Росатом» и управлением по атомным электростанциям помогло гарантировать завершение проекта в соответствии с графиком. С прибытием и успешным монтажом корпуса реактора наступил поворотный момент в реализации АЭС ЛДБА. И проект представляет собой комплексную программу передачи передового опыта и технологий в области атомной энергетики с помощью участия египетских компаний в развитии промышленности, научных исследований и диверсификации экономики, открывая новые перспективы для египетской промышленности. По завершению строительства АЭС ЛДБА ежегодно будет добавляться более 35 миллиардов киловаттов в час, а также станет одним из наиболее важных двигателей для достижения целей устойчивого развития программы видения Египта 2030. АЭС ЛДБА с решимостью мы достигаем невозможного. Я хотел бы поблагодарить всех участников, как российских, так и египетских, за их усердную, самоотверженную работу. Желаю всем нам успехов. Выражаю искреннюю благодарность сотрудникам Атомстройэкспорта, российского генерального подрядчика проекта и управления по атомным электростанциям. بهذه اللمحات من تاريخ التعاون При النووي развитии мирного ядерного сотрудничества между Египтом и Российской Федерацией приглашаем доктора Алексея Лихачева, генерального директора госкорпорации «Росатом», для выступления со своим обращением. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович Путин, глубоко уважаемый господин президент Абдель-Фаттах ас-Сиси, дамы и господа, ассаляму алейкум. Совсем недавно, в конце сентября, на полях мировой атомной недели вместе с министром электроэнергетики господином Махмудом Эсматом мы принимали участие в торжественной церемонии отправки корпуса реактора на АЭС ЛДБА с расположенного в Санкт-Петербурге завода Ижора. И сегодня мы становимся свидетелями главного производственного события года на площадке сооружения первой атомной электростанции в Арабской Республике Египет. Установки этого корпуса реактора в штатное положение на первом энергоблоке. Корпус реактора входит в число основных элементов реакторной установки. Он обеспечивает герметичность в условиях высокого давления и температуры и гарантирует безопасность и надежность всего энергоблока. Поэтому установка корпуса реактора является важнейшей вехой в сооружении любого энергоблока. Образно говоря, это его сердце, от которого идет дальнейшее развитие всех технологических операций. Мы искренне рады, что таким образом мы можем отпраздновать День атомной энергетики Египта значимым достижением, отмечающим сооружение первого блока поколения 3+, на всем африканском континенте. Позвольте доложить о текущей ситуации на площадке. Работы по строительству всех 4 энергоблоков идут полным ходом в соответствии с графиком. На сегодняшний день выполняется сооружение 222 объектов. Это практически все значимые объекты 4-блочной электростанции. На первом блоке сооружаем здание ядерного и турбинного острова. На втором ведется бетонирование внутренней защитной оболочки здания реактора. На третьем блоке завершено бетонирование фундаментной плиты. На 4-м выполняется армирование и бетонирование фундаментной плиты здания реактора. Всего на площадке задействовано более 225 тысяч человек, большинство из которых, более 17 тысяч, граждане Египта. Продолжается подготовка специалистов для работы на АЭС ЛДБА. После ее ввода в эксплуатацию будет на ней работать более 1700 человек, подготовленных Технической академией Росатома. На сегодняшний день такую подготовку уже прошло около 600 человек эксплуатирующего персонала. В феврале текущего года при поддержке Управления по атомным станциям Египта мы провели в Александрии
в знаменитой Александрийской библиотеке первый международный молодежный форум зеленых ядерных технологий. В нем приняло участие более 350 участников из 25 стран. Работая на площадке, взаимодействуя с египетскими компаниями, мы видим, какой огромный интерес вызывает атомная станция в республике. Мы стремимся к тому, чтобы АЭС Эль-Даба стала не только надежным поставщиком чистой энергии, но и дала мощный импульс для высокотехнологичного развития промышленности страны и экономического роста. При реализации проектов в странах, в которых мы только начинаем свой путь в атомной энергетике, Росатом особое внимание уделяет взаимодействию с Международным агентством по атомной энергии. И я признателен МАГАТЭ и лично генеральному директору агентства господину Гросси за высокопрофессиональный диалог, тесное и плодотворное сотрудничество в продвижении атомной энергетики по всей планете. Без сомнения, сооружение первой атомной электростанции в Египте не было возможно без всесторонней, фундаментальной поддержки со стороны руководства наших стран. Разрешите выразить благодарность, уважаемый Владимир Владимирович, уважаемый господин президент Абдель-Фатах ас-Сиси, за постоянное внимание к этому крупнейшему проекту российско-египетского сотрудничества. Ну и, конечно же, пользуясь случаем, хочу обратиться к президенту Египта с пожеланиями в день рождения, пожелать успехов в вашем дальнейшем служении народу Египта, аттамена лякум туль эль омр, долгих лет жизни и успехов во всем. Выражаем искреннюю благодарность генеральному директору госкорпорации «Росатом» господину Алексею Лихачеву за его содержательное слово. А сейчас предоставляется слово министру электроэнергетики и возобновляемых источников энергии доктору Махмуду Эсмаку. Пожалуйста. Во имя Аллаха Милостивого Милосердного, Ваше превосходительство, господин президент Арабской Республики Египет Абдель-Фатах аль-Сиси, Ваше превосходительство, господин президент Российской Федерации Владимир Путин, уважаемые дамы и господа, для меня большая честь приветствовать всех вас на этом историческом и значимом событии, церемонии установки корпуса реактора первого энергоблока АЭС Эль-Даба, которая и подписание соглашения о закупке ядерного топлива на пути реализации первой египетской атомной станции. Позвольте мне, господин президент Абдель-Фатах ас-Сиси, поблагодарить поколения, которые мечтали об этом проекте и которые желали иметь такой проект. Спасибо, господин президент, за то, что вы дали нам возможность воплотить в жизнь эту мечту и эту идею в реальность. Этот проект является самым крупным в мире. Это сооружение 4 энергоблоков общей мощностью 4800 мегаваттов. Ваше превосходительство, дамы и господа, у нас есть постоянное сотрудничество и прочные отношения между Египтом и Российской Федерацией, взаимное понимание руководства двух стран, результатом которого стало грандиозные проекты, которые реализовываются и которые ускоряют достижения на АЭС Эль-Даба. И это достижение, установка корпуса реактора является ключевым событием АЭС Эль-Даба, и это является одним шагом на серии достижения, начиная с заливки первого бетона и ловушки расплава на 4 энергоблоках. Это является показателем координации и интеграции между партнерами успеха с обеих сторон, египетской и российской. И то, что мы сейчас видим на АЭС Эль-Даба, это является свидетелем усердной работы профессиональных команд, которые в день и ночь работают для достижения этой цели. Уважаемые дамы и господа, уважаемые присутствующие, то, что происходит в Египте сейчас, это возобновление своей истории, возрождение своей цивилизации, своей культуры.
это видение на будущее, это усиление потенциала с учетом новейших технологий и знаний. Это приводит или это сводится к свободной воле и независимому решению руководителя, который верил и верит в своего народа. Спасибо вам большое, господин президент, и спасибо вам всем и с праздником, с днем рождения, господин президент. Благодарю министра электроэнергетики Египта за его выступление. Теперь представляем вашему вниманию записанное обращение генерального директора Международного агентства по атомной электроэнергии господина Рафаэля Гросси. Уважаемый президент Сиси, премьер-министр Матбули, президент Путин, министры, председатель Совета директоров Хелми, уважаемые гости, рады принять участие в 5-м дне атомной энергетики Египта. Поздравляем с этим важным событием. Сегодня мы отмечаем установку корпуса реактора для первого блока АЭС Эль-Даба. Это знаменательная веха в реализации одного из важнейших национальных проектов Египта и крупнейшего на сегодняшний день атомного проекта в мире. Ваши инвестиции в атомную энергетику – это переломный момент для Египта и всего региона. Они обеспечат производство электроэнергии с низким уровнем выбросов углерода на многие десятилетия, поддерживая ваши национальные цели и диверсифицируя источники энергии. Инвестиции в атомную энергию – это нечто большее, чем просто сталь и бетон. Сегодняшний прогресс отражает многолетнюю подготовительную работу с Росатомом ваших технических институтов, вашего регулятора и вашего оператора. Начало развития атомной энергетики требует институционального потенциала в области безопасности, сохранности и гарантий. В этой связи Египет и МАГАТЭ сотрудничают в рамках обзорных миссий и подхода МАГАТЭ к достижению ключевых этапов. Всего несколько месяцев назад я посетил Египет и провел в Каире встречи с его превосходительством, президентом Абдель-Фатахом ас-Сиси, членами его кабинета, моим добрым другом, министром Абдель-Ати, высокопоставленными должностными лицами управления атомных электростанций и египетского управления по ядерному радиологическому регулированию. Мы рассмотрели ход строительства АЭС Эль-Даба, определили краткосрочные потребности в регулирующем надзоре и распределение персонала. В заключение хочу повторить еще два момента, сказанных мной еще в ходе моего визита. Мою признательность за сильное международное лидерство Египта в обеспечении мирного использования ядерной энергии и мое обещание, что МАГАТЭ будет поддерживать вас и сотрудничать с вами еще многие-многие годы. Поздравляю вас с этим знаменательным событием и желаю вам успехов в переходе к следующим этапам строительства АЭС Эль-Даба. Господину Рафаэлю Гросси, директору МАГАТЭ, за его ценное участие в сегодняшнем торжественном событии. Теперь из Москвы вашему вниманию предлагается обращение его превосходительства господина Владимира Путина, президента Российской Федерации. Пожалуйста. Спасибо. Уважаемый господин президент, дорогие друзья, сердечно приветствую всех участников торжественной церемонии, посвященной установке в проектное положение корпуса реактора энергоблока номер 1 атомной электростанции Эль-Даба. Выступления коллег и показанные только что видеокадры наглядно свидетельствуют о том, что возведение при российском участии первой в Египте АЭС продвигается успешно. По сути, мы переходим на ключевой этап технологического оснащения станции. И уже в обозримом будущем она сможет начать выработку электроэнергии, востребованной для удовлетворения нужд растущей египетской экономики.
Реализация проекта АЭС Альдаба во многом стала возможной благодаря личной инициативе. Это была именно инициатива президента и при поддержке нашего друга, президента Египта господина Сиси, отмечающего сегодня, как уже коллеги отмечали, свой день рождения. От всей души поздравляю вас, господин президент. Желаю доброго здоровья, благополучия и новых успехов в государственной деятельности. Признательны за то пристальное внимание, которое вы неизменно уделяете не только нашему флагманскому проекту в сфере мирного атома, но и в целом расширению разноплановых контактов с Россией. Мы такой настрой, естественно, поддерживаем и также выступаем за всемирное укрепление и развитие партнерства с дружественным нам Египтом. Важно, что российско-египетские связи последовательно выстраиваются на базе договора о стратегическом сотрудничестве в духе равноправия, уважения и учета интересов друг друга. И это соответствует лучшим традициям наших межгосударственных отношений, которые насчитывают не один десяток лет. Напомню, что во второй половине прошлого столетия советские специалисты принимали самое активное участие в становлении экономики Египта. Помогли создать крупные объекты промышленности, энергетики, инфраструктуры по всей стране. Многие из этих построенных совместными усилиями объектов, таких как Асуанская плотина, металлургический комплекс в Хилуане и алюминиевый завод на Хамаде, стали настоящими символами нашей дружбы. Приносили, да и до сих пор приносят реальную пользу египетскому народу. Вызывает удовлетворение, что двустороннее партнерство продолжает поступательно развиваться. Динамично растет товарооборот, объем которого по итогам прошлого года увеличился чуть больше, чем на треть. Углубляется промышленная кооперация, ведется работа по размещению в районе Суэцкого канала российской индустриальной зоны. Запланированный ввод в эксплуатацию 4 энергоблоков АЭС Эльдаба общей мощностью 4800 мегаватт существенно укрепит энергетическую безопасность Египта. Реакторы поколения 3+, смогут ежегодно производить до 37 миллиардов киловатт-часов электроэнергии. И тем самым будет обеспечено порядка 10% энергопотребления страны. Росатом – признанный лидер в области мирного использования атомной энергии. Применяет при возведении станций передовые инженерные решения, экономически эффективные и надежные технологии. И при этом строго соблюдаются все необходимые стандарты и природоохранные требования. В проекте АЭС Альдаба принимают участие не только российские, но и египетские компании и предприятия. На сегодня порядка 55% подрядных и субподрядных заказов локализовано в Египте. Таким образом, фактически с нуля в стране создается современная и технологичная ядерная отрасль. Формируется спрос на новые, в том числе высококвалифицированные рабочие места. Российская сторона готовит для Египта кадры, инженеров-атомщиков. В наших вузах уже получили профильное образование свыше 100 египетских студентов. В июле на самой станции при участии Академии Росатома открыт специальный центр обучения и повышения квалификации персонала. Россия продолжит оказывать египетским партнерам содействие на всех жизненных циклах атомного проекта. Это касается долгосрочных поставок реакторного топлива, технического обслуживания АЭС, обращения с отработавшим ядерным материалом. Росатом готов делиться с Египтом и другими своими уникальными технологиями. Речь в том числе идет о сборке малых модульных реакторов и использовании мирного атома в медицине и в сельском хозяйстве. В завершение хотел бы поблагодарить российских и египетских инженеров и строителей, занятых на площадке АЭС Альдаба, за добросовестный и усердный труд. Вашими слаженными усилиями сооружение энергоблоков идет полным ходом. Качественно выполняются самые сложные конструкторско-монтажные и технологические задачи.
И, конечно, хочу поздравить наших египетских коллег с отмечаемым сегодня Днем египетской атомной энергетики. И еще раз поздравляю президента Египта господина Абдель-Фаттаха Аль-Сиси с днем рождения. Хочу пожелать ему вот такой атомной энергии во всех его делах и начинаниях. Спасибо большое, успехов, всего самого доброго. Благодарю за внимание. Выражаем искреннюю благодарность его превосходительству господину Владимиру Путину, президенту Российской Федерации. А сейчас слово его превосходительству господину Абдель-Фаттаху ас-Сиси, президенту Арабской Республики Египет. Просим вас, господин президент. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного, ваше превосходительство Владимир Путин, президент Российской Федерации, уважаемые дамы и господа, прежде всего хотел бы выразить искреннюю признательность его превосходительству президенту Российской Федерации, моему дорогому другу Владимиру Путину, за его любезное участие на этом историческом мероприятии по установке корпуса реактора первого энергоблока, а также подписание договора о поставке ядерного топлива в продолжение нашего проекта. Тоже хотел бы выразить благодарность его превосходительству за его поддержку этого стратегического проекта и за его внимание, достижение успеха этого проекта. Тоже хотел бы поблагодарить всех уважаемых гостей. Уважаемый президент Путин, уважаемые дамы и господа, мы сегодня ищем первую главу в истории нашей страны. С середины до прошлого века мы ждали этого поворотного момента, это ядерной мечты. А сегодня мы видим, что это воплощается в реальность благодаря труду и решимости, а также отношениям между Арабской Республикой Египет и Российской Федерацией, которые являются устойчивыми стратегическими отношениями, которые распространяются на все сферы и которые строятся на взаимном уважении и взаимном понимании, несмотря на все международные региональные вызовы. И сегодняшнее мероприятие, которое мы свидетельствуем сегодня, является продолжением двустороннего сотрудничества между двумя странами путем реализации гигантских проектов, которые оставили свой след на развитии и прогрессе, начиная с сооружения Асуанской плотины в 60-е годы к сооружению АЭС Эль-Даба. Это грандиозные национальные проекты, которые олицетворяют большую ценность для Египта и придает очень важное послание, что мы устойчивыми шагами смотрим вперед, перешагая все трудности благодаря усердной работе и воле до достижения этого исторического момента реализации проекта. Это является отражением того, что наше партнерство не ограничивается политическими решениями, а также, но и реальными проектами, которые приносят выгоду обоим народам в свете кризиса и повышения цен на топливо. Поэтому подтверждается мудрость решения, которое было принято египетским правительством для возобновления мирной атомной программы, которая гарантирует устойчивые источники энергии. В соответствии с видением Египта 2030 это тоже подтверждает роль Египта как регионального хаба энергетики и соответствует нашим усилиям реализовать всестороннее развитие и АЭС Эль-Даба
является поворотным моментом на пути локализации знания и реальных инвестиций в национальные кадры. Это сотрудничество в области обучения, трансфер технологий и позволяет подготовить новое поколение египетских кадров в отрасли атомных знаний. Это тоже делает из Египта передовую страну на пути мирного применения атомной энергетики, а также обеспечивает, создает тысячи рабочих мест, прямых и непрямых, в поддержание нашего развития и прогресса. Уважаемые дамы и господа, в заключение я хотел бы еще раз поблагодарить его превосходительство президента Путина, а также хочу поблагодарить всех, кто вносит свой вклад в реализацию этого проекта, как с египетской, инженеры, рабочие силы с египетской и российской стороны, за их прилагаемые усилия, отверженность для достижения беспрецедентных норм реализации этого проекта. И призываю всех усердно работать и продолжить проект в соответствии с наивысшими международными стандартами для подтверждения статуса Египта как передового государства в области мирного применения атомной энергетики и поддерживает развитие, процветания и светлое будущее Египта. Благодарю вас, мир вам и благословения Аллаха. Уважаемый господин Владимир Путин, дорогой... Выражаем глубокую благодарность его превосходительству господину Абдель-Фаттаху ас-Сиси, президенту Арабской Республики Египет. Когда корабль из дружественной страны России отправляется к земле мира, Египту, доставляя оборудование, которое является сердцем будущей станции, эта история, безусловно, достойна того, чтобы быть рассказанной. Предлагаю вашему вниманию документальный фильм об этапах изготовления корпуса реактора. Алексей Евгеньевич, оба завода готовы к отгрузке. Прошу дать разрешение начать транспортировку реакторов. Начало движения разрешаю. Добрый путь.
Настал долгожданный исторический момент. Объявление о начале операции по установке корпуса реактора под давлением первого энергоблока. Приглашаем доктора Шерифа Хельми, председателя Совета управления Египетского управления по атомным электростанциям, для запуска сигнала и выступления со словом. Пожалуйста. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного, Ваше Превосходительство, господин президент Арабской Республики Египет Абдель-Фаттах ас-Сиси, Ваше Превосходительство, господин президент Российской Федерации Владимир Путин, уважаемые дамы и господа, с Божьей помощью и по его благословению и под руководством политического руководства стран, мы приветствуем прибытие корпуса реактора из Российской Федерации в Арабскую Республику Египет. Это событие совпадает с празднованием 5-летия атомной энергетики Египта. Я с гордостью объявляю, что мы полностью готовы к установке корпуса реактора первого энергоблока АЭС Эльдаба. Имею честь обратиться к его превосходительству президенту Абдель-Фаттаху ас-Сису и его превосходительству президенту Владимиру Путину с просьбой дать сигнал о начале установки корпуса реактора. Бисмиллахи рахмани рахим. Всего милосердного, с благословения Всевышнего мы начинаем установку корпуса реактора первого энергоблока. Пусть Аллах поможет нам и сопутствует успеху. Сегодня Теперь мы сможем объявить с гордостью, со всей гордостью, о завершении установки корпуса реактора первого энергоблока, что совпадает с празднованием 5-летия атомной энергетики Египта. Это еще один уверенный шаг на пути к осуществлению египетской мечты
о мирной ядерной энергетике в рамках новой республики. Поздравляем всех с этим выдающимся достижением. Мы выражаем искреннюю благодарность его превосходительству господину президенту Абдуль-Фаттаху ас-Сиси и его превосходительству господину Владимиру Путину за их покровительство этому историческому событию. Мы также ценим высоко усилия всех сотрудников египетского управления по атомным электростанциям и компании «Атомстройэкспорт» за их самоотверженный труд и выдающийся вклад в достижение этого исторического момента. Большое спасибо еще раз всем вам.